Сейчас стоят повышенные обороты, на это внимание можно не обращать, что они повышенные, потому что это после зимы все еще. Но в целом звенит он так вот. Это палец, скорее всего. Потому что на первом горшке 10 атмосфер. На первом горшке 10 здесь атмосфер. Потом 13, 13 и 13. А здесь вот 10. И вот звук идет в основном отсюда. Он такой цокает. То есть это сейчас на прогретом работает. И неважно, прогретый, не прогретый, он все равно цокает. То есть клапана регулировали же 2 раза. Но все равно цокает. Вот на прогретом одна и та же фигня. Ты что там? Что-то течешь? Да. Не двигайся. Двигайся. Вот это, короче, на холодном. Не знаю, есть ли разница или нет. Как по мне, хрен знает. Она и так цокает, что на холодном, что на горячем.